Доброй ночи, мои дорогие любители ужасов! Сегодня у меня для вас целых 3 потрясающих истории. Но перед тем, как мы начнем, прошу вас, проверьте, пожалуйста, закрыли ли вы входную дверь, потому что первая история именно об этом. У нас с женой была плохая глупая привычка не закрывать за собой дверь на ключ, возвращаясь домой. Утром уходишь на работу и обнаруживаешь, что проспал всю ночь с незапертой дверью. Начинаются разборки, кто заходил последний и кто в большей степени тяпа-растяпа. Один раз входная дверь распахнулась ночью от сильного сквозняка и начала хлопать. Мы изрядно перепугались в тот раз, но привычка все равно никуда не делась. Но потом случилось нечто, что навсегда приучило нас закрывать дверь на все замки. И черт возьми, я всерьез обдумываю идею настоящего дверного засова. Мой дом – моя крепость, и зачем нужны стены, если ворота распахнуты? В тот раз мне долго не спалось. Внезапно я решил проверить входную дверь. Вставать было лень, но желание было навязчивым и неотступным. Я побрел в коридор, попробовал дверь и… Точно, опять не закрыли. Я повернул один ключ на 4 оборота. И зачем-то второй, нижний, которым вообще никогда не пользовались. Я сделал буквально 2 шага в сторону комнаты, когда услышал необычные странные звуки за дверью. Было ощущение, что кто-то водит ладонями по двери с той стороны, ощупывает ее, как будто слепой натолкнулся на препятствие и пытается понять, что это. Хоть и вздрогнув от неожиданности, я развернулся с намерением как минимум посмотреть в глазок. Я подошел к двери вплотную и заметил, что ручка стала поворачиваться вверх-вниз, как будто бы пробовали открыть дверь. Затем раздался странный неритмичный стук. Мне стало внезапно холодно, заныло сердце. Не страх и не ужас, а какая-то черная тоска, мутная, непонятная тревога полезла в душу. В глазок я смотреть расхотел. Тихо стал отходить в комнату. Жена проснулась и уже что-то собиралась сказать. Я знаком попросил ее молчать. Она сразу поняла, что что-то не так. Глаза ее округлились. Надо сказать, что есть у меня один девайс, которым я почти никогда не пользовался, а именно видеокамера, смотрящая на площадку и подключенная к компу. Ее притащил в подарок мой брат, работавший в то время в конторе, занимающийся установкой систем видеонаблюдения. Посмотрели, поигрались пару раз и про камеру забыли. Сейчас я про нее вспомнил. Не знаю, какая черта человеческого характера заставляет нас смотреть в глаза Вия. Вот и я подсел к компьютеру и запустил изображение площадки. Что это было? Не знаю, но я видел, и жена видела. Нечто, замотанное в какие-то темные лохмотья, неестественно изгибаясь и вихляя, бродило по площадке, скребясь в двери, дергая ручки, припадая и прислушиваясь к звукам в квартирах, заглядывая в глазки. Голова этого нечто также была замотана в тряпье, из тряпок торчали темные руки, длинные, узкие, с неестественно длинными в 2,5 раза длиннее обычных пальцами. Еще несколько раз это нечто подходило к моей двери и надолго припадало к ней. Казалось, сердце останавливалось, у жены текли слезы. Она закусила край простыни, чтобы не издать ни звука. Я, путаясь и сбиваясь, читал про себя «Отче наш». Потом это уползло вниз. На улице забрезжил ранний июльский рассвет. Если бы мы жили в деревне, это, наверное, были бы первые петухи. Еще через час мы пришли в себя. Я жалею, что жена это видела. Она все еще приходит в себя. Я вижу, как ей все еще очень страшно. Вчера она попросила меня сменить квартиру. Что ж, можно, все равно съемная. Да и мне здесь как-то уже не так. А я вот думаю, что бы было, если бы я не закрыл дверь? Нас бы нашли с распоротыми внутренностями и кровь по стенкам. Или, как показывают в ужастиках, забившихся в угол с перекошенными от смертного ужаса лицами и остановившимся сердцем. Или это зло заползает в душу, и человек со стекленевшими глазами идет на кухню за кухонным ножом, или делает шаг в окно. Не знаю, не хочу знать. Закрывайте двери, берегите себя,
Мир вашему дому. Неприятно, правда, проснуться среди ночи и обнаружить, что входная дверь открыта. А насколько сильно ваше любопытство? Как часто вы боретесь с желанием зайти в чужую незапертую квартиру? Об этом вторая история. Я живу в обычном многоквартирном доме на 6-м этаже с окнами во двор. Прошлой ночью я сидел дома в отпуске и взял привычку пить чай у окна, наблюдая, как солнце садится за домами. Эта невинная привычка и помогла мне увидеть странное явление. Смотреть на закат постоянно мне вскоре надоело, и я стал разглядывать двор, людей, снующих по нему, дома вокруг. В один из вечеров, когда солнце уже скрылось за домами и не слепило мне глаза, я приметил в одном из окон дома напротив фигуру с белым овалом лица. Кто-то тоже смотрел во двор с 4-го этажа. На следующий день, в то же время, я опять увидел фигуру и уже присмотрелся к ней внимательней. Судя по всему, у окна сидел ребенок. Пропорции фигуры и некоторые детали склоняли меня к такому выводу. Я еще подумал, что дитя, вероятно, болеет и торчит у окна, наблюдая за более удачливыми сверстниками, играющими в футбол во дворе. Потом сумерки сгустились совсем, и я уже не мог разглядеть фигуру. Примечательно, что свет в этом окошке и смежных окнах так и не зажегся с наступлением темноты. На третий день мой взгляд уже невольно искал силуэт в окне, и вот он опять там. Я вспомнил, что за все время ребенок ни разу не пошевелился. А еще меня чем-то смущали его глаза. Их я, разумеется, не видел из-за большого расстояния, но знаете, на том месте, где они должны быть, лежали неприятные пугающие тени, словно там не глаза, а провалы. Но в двигающихся сумерках глупо было бы не списать все на игру теней. 4-й день я отсутствовал дома, а на 5-й день я попросил у соседа бинокль. После заката фигурка по-прежнему неподвижно маячила в окне. Я навел бинокль, но меня ждало разочарование. Никак не удавалось поймать нужный фокус. Я мог разглядеть подоконник и рамы, а вот фигура была размазана. По-видимому, ребенок сидел не у самого окна, а чуть подальше. Однако после эпизода с биноклем мне стало казаться, что черные провалы глаз смотрят исключительно на меня. Я стал занавешивать окно и вообще уходил пить чай в другую комнату. Но любопытство терзало меня. На другой день я выглянул из-за шторы, чтобы убедиться, что фигура по-прежнему там. Напомню, что по моим наблюдениям свет в окне тоже ни разу не зажигался. Ни вечером, ни ночью, ни утром. Все это взволновало меня чрезвычайно. Сам не зная зачем, я вышел во двор и стал прогуливаться перед соседним домом, втайне поглядывая на загадочные окна. Увы, с улицы в окнах было лишь отражение вечернего неба. От нечего делать я прикинул, какому номеру квартиры соответствуют окна. Получилась квартира номер 16. Ноги сами меня принесли к подъезду, где я замер у домофона, не решаясь набрать номер. Ощущение того, что я поступаю глупо, боролось с моим неуемным любопытством. В это время дверь открылась, и из подъезда вышла пожилая пара. Я принял это как знак и, вежливо поздоровавшись со старичками, проскользнул внутрь. Поднимаясь на 4-й этаж, я придумал легенду. В случае, если мне откроют дверь обычные жильцы, я скажу, что перепутал подъезд. У заветной двери с табличкой 16 я немного потолпался и, глубоко вздохнув-выдохнув, нажал кнопку звонка. И ничего не произошло. Я даже не услышал звонок по ту сторону двери. Разочарованно я осмотрел дверь, надеясь хоть что-нибудь узнать по ее внешнему виду. Затем зачем-то подергал ручку двери, и дверь открылась. Она оказалась не запертой. Как во сне передо мной распахнулся черный проем входа в квартиру. Я человек смелый, был в таких местах и сталкивался с такими вещами, что действительно могу так о себе заявить. Но тут я почувствовал необычайное волнение, которое я бы не смог припомнить в своей жизни. Я понимал, что не смогу войти. Желая меньше привлекать внимание и пытаясь не дать голове придумать повод отступить, я вошел в квартиру, вытянув руки вперед. Дверь пришлось за собой прикрыть.
Планировка квартиры была стандартная. Я стал шарить по стене прихожей в поисках выключателя и быстро нашел его, но свет не зажегся. Видимо, в этой квартире не было электричества. По той же причине не работал и дверной звонок. Также на ощупь я стал двигаться в сторону комнат. Сначала я заглянул в большую гостиную, там было светлее. Незашторенные окна давали немного света. Комната была абсолютно пуста. Все, что я увидел, это пол, потолок, стены с ободранными обоями и густой слой пыли, на котором виднелись мои следы. Похоже, квартира была заброшена. Я понял, что загадочный силуэт находится в дальней комнате, куда вел коридорчик с ванной комнатой и туалетом. Мне пришлось вернуться в прихожую и осторожно прокрасться через этот коридорчик. Как назло, дверь в спальню была прикрыта, и я уже себя взвинтил до высшей точки. Я был готов увидеть за дверью любую чертовщину. С противным скрипом я открыл дверь и вошел в спальню. Там никого не было. Также ободранные стены, лампочка на шнуре, свисающая с потолка. А вот у окна стоял детский письменный стол. Довольно старый, такие давно уже не делают. Обычно их покупали первоклассникам. К столу был придвинут стул, но не вплотную. Я медленно приблизился к окну. Во дворе все сильнее сгущались сумерки. Я легко нашел свои окна. На кухне был не выключен свет и окошко не занавешено. Кажется, я смог разглядеть стакан с недопитым чаем на столе. Затем я осмотрел письменный стол. На нем, на плотном слое пыли, кто-то написал, скорее всего пальцем: «Я тебя вижу». Надпись была свежая, иначе бы она тоже покрылась пылью. Мне стало очень не по себе. Необъяснимый страх скользнул по моей груди, а спина покрылась мурашками. Я схватился за стул, чтобы перевести дух. Еще раз огляделся. На полу виднелись только мои следы. Становилось совсем темно и еще почему-то довольно зябко, хотя поначалу я заметил, что отопление в квартире работало исправно. В голове появилась четкая мысль: уходи скорее. Я задвинул стул под стол и попятился к двери. На пороге развернулся и чуть ли не бегом пролетел коридорчик в прихожую, ощущая, что в спину мне кто-то очень внимательно смотрит. Выскочив на освещенную площадку подъезда, я столкнулся нос к носу со старушкой, которая выглядывала из квартиры рядом. Она явно растерялась от моего появления из заброшенной квартиры и неосмотрительно не захлопнула дверь, глазея на меня с открытым ртом. Я поздоровался и сказал, что осматриваю квартиру, подумывая о покупке жилья в этом доме. Старушка, вероятно, мне не поверила, но пришла в себя, прикрыла дверь, оставив только нос в дверном проеме. Затем сказала, что, мол, так и есть, квартира давно продается. Я спросил наугад, что же произошло с последними жильцами, а то вроде говорят, трагедия у них случилась в этой квартире. Старушка еще отступила в квартиру и оттуда прокричала, что ничего не знает. Жильцов нет уже как пару лет, и вообще, у нее на плите подгорает. После этого захлопнула дверь. По шорохам за дверью я понял, что она разглядывает меня в глазок. Догадываясь, что в этот момент ее рука вероятнее всего тянется к телефону, чтобы вызвать полицию, я спешно покинул подъезд и вернулся к себе домой. Загадочный силуэт мне было уже не разглядеть. Я занавесил окно и погрузился в размышления. На следующий вечер фигуры в окне не было, как и не было потом. Еще неделю в час Х я торчал у окна, но ничего нового не увидел. Окно напротив было непроницаемо темным. Может, я зря задвинул стул? Подумалось мне однажды, когда мысли мои снова возвращались к пережитому. С тех пор прошел год. Я, честно говоря, и забыл об этой истории. Но вчера я пришел домой с работы пораньше и решил выпить чаю. Дожидаясь, когда закипит чайник, я стал смотреть в окно. Понимание, что те самые окна освещены, пришло не сразу. Мое жуткое приключение пронеслось в моей голове, и я стал жадно, до слез в глазах, всматриваться в горящие прямоугольники окон. Я видел, как там ходят люди, включают и выключают свет. Похоже, кто-то въехал в квартиру, на окнах еще не было штор. Я насчитал как минимум 3 силуэта, вероятно, обычная среднестатистическая семья. И вот сейчас я сижу и не знаю, стоит ли пойти к ним и рассказать эту историю.
преподнеся ее в лучших традициях голливудских ужастиков. Разумеется, они не поверят, а если и поверят, то что хорошего, если я поселю в них неприятные подозрения и ощущение чего-то неведомого и страшного рядом? А может, я всего лишь параноик с богатым воображением, и не стоит лезть к порядочным людям со своими недосказанными мыслями и предложениями? А что бы сделали вы? А сейчас прислушайтесь. Слышите? Стук из вентиляционной шахты. Интересно, что это? Ветер? Залетевший голубь? Или кое-что другое? Об этом третья история. Короче, мне 32 года. В прошлом я программист. Сейчас работаю трубочистом в ДС. Да, натурально трубочистом. Обычно для всех новость, что такая профессия еще существует, но да. В трубочисты попал случайно. 3 года назад, когда сдохла микростудия, в которой мы на аутсорсе пилили автоматизированные бизнес-процессы для всяких контор и заводов. Кризис, вся херня. В общем говоря, я искал вакансию промальпиниста, но случайно наткнулся на это. Название конторы я вам, конечно же, не скажу. Их даже в ДС не так много. Всего в конторе 9 человек. 3 бригады по 2. Шеф, вполне такой вменяемый мужик, бухгалтерша и то ли зам, то ли секретарь, я так и не понял, что точно делает этот хлыщ, кроме как ищет клиентов, звонит и ведет группы в соцсетях. Имеем небольшой, но стабильный гешефт. Занимаемся монтажом и обслуживанием дымоходов для каминов и бойлерных вент-конструкций в офисах, здоровенных койлов и торговых центрах. Ну и конечно же чистим те самые дымоходы. И не надо шуточек про дымоходы, уже не весело. Но чаще чистим и обслуживаем вент-каналы в панельках. А чего чистим? Поверьте, оно ужасно засирается, особенно в старых домах, а в заведениях общепита вентиляция изнутри зрелища просто блевотная. Но я туда точно не вернусь, и в свете событий конторе кирдык, скорее всего. Я лично вообще собираюсь переезжать в деревню, как только продам свою квартиру, и к панельным домам-городам больше приближаться не буду никогда, и вам советую. Но кто послушает-то? На самом деле это целая наука, что касается трубочистов. На все есть нормативы, проектная документация, планы проверок и т.п. От вентиляции, схемы закладки, соблюдения ГОСТов, материалов. Напрямую зависят ваши шансы выжить, случись в помещении пожар и случится ли он вообще. Если древняя старуха-соседка забудет перекрыть газ, от состояния вашего вентканала зависит, подорвется весь подъезд или таки нет. Сотни нюансов, которые я расписывать не буду. Гуглите сами, если охота. Отдельно отмечу, что в России, какой сюрприз, на нормативы ИТБ все кладут с прибором. Ваши ЖЭО, ТСЖ не исключение, уж поверьте. Большая часть работы на крышах панелек и сталинок. Старых домов меньше, так как тут не Питер, но у них с вентиляцией обычно самый швах. А к нам обращаются тогда, когда уже совсем жопа, когда на кухне чуешь, чем сходивший в сортир сосед отобедывал. Инструмент у нас самый простой – гиря и ёрш на длинном тросе, как в средние века. Этим пробиваем и чистим вертикальные шахты. Для горизонтальных есть гибкий стальной тросик, как у говночистов. Страховочные пояса еще. Из современного – широкоугольная камера с подсветкой светодиодов на конце длинного гибкого щупа. Щуп проталкивается с крыши в вентиляцию любой конфигурации. Картинку смотрим на ноутбуке или мониторчике от автомобильного регистратора. Так осуществляется первичное исследование состояния канала, поиск причин засора и так далее. Кстати, иногда еще шабашим тем, что по просьбам ЖЭО устанавливаем в стояке заглушку на трубе, идущей из квартиры злостного неплательщика. Не совсем наш профиль, но... Так что знайте, если вы должник, есть на вас управа. Унитаз захлебнется дерьмом, а вы побежите платить, лишь бы заглушку убрали. Насчет законности не знаю, но бают эффективно. Ну, все вроде, ситуацию в целом очертил. Теперь сама история. К нам обратился мужик с жалобой на посторонние предметы в вентканале. Чтоб вы понимали, вентканал есть в каждом подъезде. Вертикальная шахта немалого сечения, идущая с первого этажа и кончающаяся на крыше такими домиками. Вы их видели. Иногда есть отдельные каналы-сателлиты под туалет или кухню. Строение зависит от серии дома. Канал бывает бетонным или жестяным. Его может быть видно в квартире. Такой выступающий из стены распределительный короб.
проходит в каждой квартире, ветвится на отдельные помещения трубами более узкого сечения. Чего только люди не делают с ним. Свои рукожопые врезки с вытяжек иногда прямо в общую шахту, чем нарушают схему давления в ней и воняют своей готовкой на этажа так 3 вверх и вниз. Пускают там провода, ставят клапана перегородки. Некоторые вообще его ломают, чтобы поставить бытовую технику, или забивают нахрен. В общем, смиритесь с тем, что за стеной вашей квартиры есть вертикальная шахта, в которой царит тьма и постоянно гуляет затхлый ветер. С мужиком-клиентом история была такая, что его малой сын и жена говорили, будто бы по ночам что-то стучит им в стену, и вроде как неравномерно, с интервалами, но потом стуки и поскребывания повторяются. Стучало в стену туалета, санузел у них раздельный. Сперва грешили на поехавших соседей, но нет, их в то время вообще не было в квартире. Мужик постучал в стенку и смекнул, что что-то долбит ему из вентиляционной шахты. Малой его так и спрашивал, мол, кто там стучит за стеной? Ссаться начал по ночам или еще что. Короче, мужик нашел нас и вызвал. На первичный осмотр приехал я один, я с ним и говорил. Вообще бригада меньше, чем из двоих по ТБ состоять не может. Выебут в случае чего и контору лицензии лишат. Но первичный можно и одному. Ситуация достаточно обычная. В шахте может оказаться что угодно, вплоть до кошки или голубя. Всякий мусор, тряпки, пакеты и так далее. Обычное дело. А стучало оно и днем, просто днем шумно и не слышно. Да и воздушные потоки ночные от дневных немного отличаются. А причина стука в шахте всегда ветер. И то говно, что там застряло, банально раскачивается. Просто малой попался впечатлительный, но и клиент занервничал. Взял я в общем ключ от чердака в ТСЖ, расписался, полез. Нашел нужный выход. Разложил на гудроне крыши моток троса с гирей, ноут, бобину кабеля от камеры, начал проталкивать камеру вниз по шахте, заодно закурил. Ну, все как обычно. Гирю я с собой взял, чтобы, если получится, быстро почистить шахту. По ТБ работать одному нельзя, но и шеф по головке не погладит, если бригаду лишний раз придется из-за ерунды гонять. Здание, кстати, было 12 этажей панелька, серии P46, если кому интересно. В общем, травил я себе кабель, потихоньку посматривал на экран. На экране рывками перемещение вперед, на самом деле вниз, по бетонной шахте, довольно чистой, кстати. Картинка типичная, видно вперед на пару метров, дальше чернота. И вот тут случилось говно, ребята, полное говно. На кабеле есть метровые пометки с желтой краской, которые я считал. Клиент жил на 7-м этаже, поэтому, как я к месту приблизился, стал смотреть в монитор, не отрываясь, и заметил, что вместо поросли сухой пыли на одной из стенок канала что-то вроде черной бурой слизи с комочками и наростами, но только на одной. Немного похоже бывает от самодельных кухонных вытяжек, которые и жир с салом с плиты всяко затягивают. Но тут оно было скорее как плесневые сталактиты среди слоя густой жижи, поблескивало в свете диодов как влажное, и чем больше я стравливал кабель, тем наросты становились все длиннее и кустистее, что ли. Я хер к носу прикинул, провод повертел и понял, что грязная эта стенка, которая прилегает к квартире клиента. И такое дерьмо на ней наросло, что впору СЭС вызывать, серьезно. Абсолютно нездоровое, что-то болезненно бурое и мягкое. Но это мне показалось, что бурое. Камеры у нас черно-белые, картинка монохромная. Точно на уровне 7-го этажа я остановился, но там не было ничего, кроме этой самой плесени. Ничто не зацепилось, болтаясь за провод или арматуру, ничего такого. Подумал еще тогда, помню, про то, какие споры эта растительность может распространять по всему дому. Стал спускаться и заметил, что со стеной шахты что-то не так. Вернулся назад. И вот стою я на крыше, в своей робе, держу кабель, смотрю в сторону на ноутбук и натурально охуеваю. На бетонной стене общей шахты на уровне квартиры клиента, покрытые плесенью, но все равно отчетливые выбоины, царапины, недоковыренные дырочки какие-то. Полное ощущение, что кто-то очень долго лез сквозь железобетон и успешно лез. Я вижу арматуру, а сами углубления глубиной сантиметров 5-6, сама стенка не намного толще. Здесь я занервничал. Да, но болезненным мистицизмом отродясь не страдал, да и не пацан уже.
Может, при строительстве обкололи бетон, а плесень лезет из чьей-нибудь кладовки в подвале, где 3 мешка картошки на год забыли. В общем, стал опускать камеру дальше, решив дойти до низа. Длина кабеля позволяла, конечно. И так оно и оказалось. На 5-м этаже уже все стены шахты были в толстом слое плесени. Старался как мог не изгвоздать провод. На уровне 3-го этажа из темноты на границе видимости на меня уставилось безглазое белое лицо. Это было похоже на неподвижную маску из фаянса, смотревшую прямо в объектив. На месте глазниц черные дырки, больше не видно ничего. От внезапности я на долю секунды отпустил кабель, и он скользнул на метр вниз под собственным весом. Картинка на мониторе прыгнула вперед, прямо к белому лицу. Ничего все равно не увидел, только эту маску и темноту за ней. Но когда я тут же крепко схватил кабель, лицо стало приближаться само. Матерясь от ужаса, я как мог быстро вытягивал кабель, уставившись в монитор выпученными глазами. Взмок насквозь холодным потом, стало тошнить. Неподвижное лицо то пропадало в темноте, то оказывалось слишком быстро к камере. Оно преследовало светящуюся камеру, и оно, как я понял, в один момент добралось бы до крыши. Клянусь, я уже слышал из отверстия шорох и хлюпанье, с которым оно перемещалось там внизу. Кажется, я уже даже не матерясь, а поскуливая, как побитая собака. Я на автомате наступил на шнур, нагнулся, подобрал гирю и бросил ее в шахту. Гиря мягко ударилась об эту тварь и сшибла ее вниз. Это я понял потому, как размотался трос. Тварь не издала ни звука, но шорох и хлюпанье прекратились. Какое-то время у меня ушло на то, чтобы выбрать весь кабель целиком. На мониторе было пусто. Когда камера вылетела из трубы, потерял равновесие и ударился спиной о перила крыши, чуть не упал. Затем выбрал трос с гирей. Вся гиря была в том черном, типа отработанного моторного масла, а пуще того шомпол. Обтер о крышу, а штаны спецовки, покидал все добро в сумку и сбежал. Поехал сразу домой. По пути гнал, разбил бампер о бордюр, ну и хрен с ним, машина моя, а не конторы. Дома разделся, робу сунул в корзину, мылся кипятком. Мне почему-то казалось, что если на мне будет эта слизь, тварь с пародией на лицо сможет найти меня по запаху. Позвонил, сказался больным. Сказал, что по последнему клиенту при первичном обследовании ничего не увидел. Вечером встретил дочь из школы, накормил и рано отправил спать. Достал водку из морозилки и напился. Утром стало полегче, хотя раскалывалась башка. День я сидел дома и думал обо всем этом. Позвонил хлыщ с работы. На утро записал меня в бригаду на выезд к тому самому дому, доделать надо. Сказал ему, что завтра выйду. Вечером забрал дочку из школы сам. Я видел то, что видел, понимаете? Я не решил, что мне там почудилось или вроде того. Но с работой сейчас все очень плохо, а у меня малая дочь, и я не Рокфеллер. Вдвоем с напарником уже вроде и не так страшно. Про себя решил, что посмотрим вместе до 7-го этажа. Ниже не пойдем, а просто свалим оттуда. Не нашли ничего и не нашли. Короче, успокоил я себя. Вечером еще выпил для храбрости. Утром заехал в контору за Серегой, напарником. Выдвинулись. На крыше я первым делом надел пояс и пристегнулся карабином к перилам. Серега хмыкнул, но ничего не сказал. По ТБ так и так надо пристегиваться, даже на плоской крыше. Но сам он не стал. Начали опускать камеру. Не, ну бля, не может же там вообще ничего быть, что-то болтается же. Я травил. Серега смотрел на экран и командовал. Плесень на стенках теперь доходила до 11-го этажа. Сергей вслух рассуждал, что это может быть. Я молчал, про себя повторял, что ниже 7-го не пойдем, хоть ты что. Но ниже и не понадобилось. Эта тварь ждала нас на 7-м. Понимаете, устроила типа засаду. Мне экран ноута было не видно, но я все понял, когда Серый закричал. Тут же провод выдернул у меня из рук и с такой силой, что если бы не перчатки, пиздец ладоням. На этот раз все было очень быстро. Я успел услышать из вент-канала шум и бульканье, и что-то еще, отпрыгнуть в сторону. Серега как раз поворачивался,
и выход канала будто взорвался. Жестяной навес от дождя над ним улетел, громыхая в сторону. Из черного провала во все стороны брызнули какие-то гадкие черные нити или полоски. Был звук вроде взлетающего реактивного самолета, глухой утробный вой, повысившийся за секунды до уровня истошного визга. Видимо, часть шума издавал я. Я орал и не мог остановиться. Под этот визг мне показалось, что над краем кирпичной кладки среди клубящейся и липкой на вид массы показалось то самое бесстрастное лицо Маска. Но смотрело оно не на меня. Сергея схватила поперек тела черная лента, почти прозрачная на просвет, как нефтяная пленка. Его сразу затащило внутрь шахты. Он даже не успел до конца повернуться, не успел завершить свое движение. Поднялся в воздух и с криком, сложившись пополам, пропал в отверстии, слишком узком для человека. Меня что-то ударило в грудь, и, опрокинувшись за перила ограждения, я упал с крыши. Окончательно отключился уже в падении. Придя в себя от резкой боли в животе, я был не испуган, а предельно спокоен и сосредоточен. Сразу понял, что вишу на страховке на высоте 12-го этажа, а проверку наша страховка последний раз приходила, при царе Горохе, но все же она меня спасла. Как скалолаз, цепляясь за веревку и упираясь ногами в стену, я взобрался обратно на крышу. Там был бардак и пятно черной дряни 3 метров в диаметре, с центром в виде выхода вент-канала. Никакой крови не было. Сняв свой последний комплект спецовки на чердаке и оставшись в майке и трениках, я сел в машину и поехал в школу. Забрал дочь с урока, странно на меня поглядевшей математички. Объяснил ей, что какое-то время надо посидеть дома. Позвонил на работу и сказал, что увольняюсь, после чего вытащил и выкинул сим-карту. Пару раз кто-то приходил и звонил в дверь, но я даже глазку не подходил. Завучу объяснил по домашнему телефону, что Настя, моя дочь, по семейным обстоятельствам какое-то время не будет ходить в школу. Взял задание по домашке вперед. Почти 2 недели все было нормально. Я выходил только в магазин возле дома. В конце концов я успокоился. Живем мы на другом конце Москвы от того самого дома. Работы у меня больше нет, но есть 1060 в заначке. На какое-то время нам хватит. Зарегистрировался на фрилансерских биржах, решил тряхнуть стариной. Все стало очень плохо вчерашней ночью, когда дочка растолкала меня, храпящего на диване, и спросила: «Папа, а кто там стучит за стенкой?» Вот так вот. Кто стучит за стенкой? Это было вчера. Тот мужик сказал, что до того, как он нас вызвал, стучало где-то неделю. Значит, я видел повреждения на бетоне, возникшие за целую неделю. Значит, у меня есть какое-то время до того, как эта сука проест себе дорогу в квартиру. Видимо, сопутствующие каналы, идущие на ванну и туалет, для нее слишком узкие. Не знаю, как она нас нашла. Наверное, это моя вина. Я только недавно постирал ту спецовку на штанине, которой оставалась черная слизь. Наверное, у твари с ненастоящим лицом отличный нюх, и 2 недели она ползла за мной, перетекая по ночам из подвала в подвал, через половину города. Сегодня я поставлю в туалете ловушки и куплю у знакомого с рук его сайгу и все патроны, что есть. А теперь самое главное. Мне нужна помощь. Мне некуда пристроить дочь. Ее нужно обязательно отсюда убрать. Она отличная девочка, очень воспитанная и не принесет вам никаких проблем. Я буду регулярно ее навещать, все расходы и издержки я вам возмещу. Никаких родственников ни по моей линии, ни по линии ее покойной матери у нас нет. Мне нужно, чтобы вы приняли ее у себя ненадолго, на пару недель. Если у вас есть свои дети, еще лучше. Уверен, что эта тварь идет именно за мной, так что вам ничего не угрожает. А через 2 недели я со всем этим так или иначе разберусь. Я собираюсь продать квартиру, если получится, пусть даже дешевле, чем мог бы, и уехать с ней в деревню в Тверской области. Есть там один вариант. Мы сбежим. В сельских домах нет подвалов и вентиляционных шахт. Так что если у вас есть хоть малейшая возможность пристроить мою Настю у себя, пожалуйста, как можно скорее свяжитесь со мной. А с тем, что стучит за стенкой, я уж, поверьте, разберусь. Да, конечно, чего только не увидишь в вентиляционных шахтах.
я думаю, не стоит туда заглядывать. На этом все, друзья. Я желаю вам доброй ночи. Увидимся с вами совсем скоро.